Привет, с вами Турбив, и сегодня я буду снимать как построить костерчик. Я вам сейчас расскажу, что понадобится. Почему-то они стакаются по 16, но также и флаги. А это по скольки? Ну, 60 что ли. Ладно, не будем на этом застревать. Нам понадобится 16 стоек для брони, редстоуновый блок, поршень, любой блок, на котором мы захочем поставить костер, 6 гладких гранита и 1 факел. Ну что, приступим. Ой, забыл. Нам еще понадобится воронка. Одна. Делаем вот такую ямку в 2 блока сюда. Ставим вот это. Ставим вот так вот. Хотя тут может сойти и 4. Да, 4. Ой. Ну ладно. Ну, можно хоть сколько захотите. Ставим вот так. Вот так. Вот так. Вот так. Так. Давай. Вот так. И у нас получается вот такая вот штучка. Эти блоки убираем, а эти нет. Они нам понадобятся. Ставим поршень вот так вниз. Блок, на который мы захочем поставить. Нам понадобится не 6, нам 8. Вот, мы берем, ставим сюда поршень. Сюда. Ой. Правда, песок. О, а песком сразу поставилось. Значит, лучше на песок так ставить. Чтобы мало ресурсов. Ладно, я вам покажу без песка. Ну ладно, вот он, костерчик. И теперь без песка. Так. Ставим вот так вот блоки. Воронка. Вот так. Так. Нам понадобится 6, да, 6. Потому что... Так. Хотя этого нам понадобится 2. Хотя 1, потому что мы же потом его сломаем. 1. Так.
И вот сюда любой блок. Ломаем этот блок, и у нас получается вот такой вот костерчик. Вот мы его ставим. Всем удачи, всем пока.